Всем привет! Постараюсь коротко рассказать о том, как, используя плагин Element 3D, можно создать объемный текст. Нажимаем файл New Project, новая композиция. Называем нашу композицию 3D текст. Указываем параметры. Далее создаем новый текстовый слой. Пишем наше слово Hello World. Далее создаем новый solid, назовем его 3D текст, накладываем на него эффект в виде copilot element. Далее раскрываем custom layers, custom text and mask. В первом пути укажем hello world и кликаем по scene setup. В открывшемся окне вверху мы видим кнопку extrude. Кликаем по ней, наш текст приобретает объемность, и для того, чтобы наложить на него текстуры, раскроем Presence. Здесь мы видим стандартные текстуры. Для того, чтобы их наложить, необходимо просто два раза кликнуть по ним. Есть более качественные текстуры, например, вот. Также можно использовать свои, если вы умеете их рисовать. В папке Bevels мы можем найти стандартные шаблоны для текста. Для того, чтобы менять ширину выпуклости у модели, необходимо выделить модель и уменьшить bevel scale, то есть уменьшаем его, получаем более тонкий текст. Так, нажмем ОК. Для того, чтобы работать с этим текстом, необходимо создать новую камеру. Теперь мы можем приближать к тексту, поворачивать текст. Все, что нам нужно. Создадим еще один текстовый слой, напишем by. И второй слой, точнее второй текст, делаем почти так же, как и первый. Во втором пути укажем by. Опять по scene setup. Кликаем по Extrude, видим старый текст, но так не должно быть, конечно. И в параметрах меняем Custom Path на Custom Path 2. Видим наше слово. Так, нажмем. Помещаем его в группу 2, для того, чтобы мы его видели и могли изменять. Раскроем группу 2, и здесь мы можем уменьшить размер Particle Size и местоположение текста. Собственно, вот так вот просто создается тут текст. Надеюсь, вам было понятно. Всего доброго, удачи!